Громкое убийство в Москве, ЧП на шахте, под завалами люди. Новый враг Госдумы. Детская литература. Всем привет, это новости «Воздух». Подписывайтесь, ставьте лайки. Сейчас расскажу подробности. 15-летняя школьница в Москве зарезала отца. Она защищала старшую сестру, которой тот угрожал ножом и таскал за волосы. Столичный СК устанавливает обстоятельства смерти мужчины. Как пишет телеграм-канал 112, бытовая ссора разгорелась в квартире в Южном Бутово. 42-летний мужчина по имени Роман требовал, чтобы его 20-летняя дочь Марьяна оформила на себя кредит на 1,5 миллиона рублей. Когда она отказалась, Роман ранил ее ножом. 15-летняя Алиса схватила другой нож и ударила отца в шею. Рана оказалась смертельной. Соседи рассказали, что из квартиры, где произошло убийство, с утра раздавались крики. Там вот девушка кричала «помогите», потом началась возня, какой-то что-то там гремело, потом мужчина сказал «я тебя сейчас убью», вот, и девушка опять сказала «помогите», еще 2 раза закричала «помогите». Девушки уже дали показания. Они утверждают, что отец систематически бил и унижал их. У обеих прекрасные характеристики в местах учебы. Шот утверждает, что убитый регулярно пил. Также его разыскивали судебные приставы за долги. Напомню, в 2021 году суд признал сестер Хачатурян потерпевшими в деле против их отца. Они убили его после длительных систематических издевательств. ЧП на шахте Саткинская в Ростовской области. Там обрушилась порода, когда внизу находилось 75 шахтеров. Из забоя не поднялись 2 человека. Связи с ними нет. Сейчас на месте работают спасатели, сотрудники мэрии, а также следователи. В администрации района сообщили, что в забой подается дополнительный воздух. Специалисты простукивают трубы, объявляют минуту тишины, но ответа снизу нет. В каком состоянии оставшиеся под землей шахтеры, неизвестно. Они находятся за завалом на глубине 125 метров. СК завел уголовное дело по факту обрушения. Тем временем мощный потоп в Дагестане. Причина – сильные дожди и, вероятно, забитые ливневки. Вода залила дороги в Махачкале и других городах республики. Коммунальщиков перевели на усиленный режим работы. И в сеть уже попало несколько роликов, как они, стоя в лужах, пытаются прочистить стоки в ливневую канализацию. Сильные дожди в регионе шли всю ночь и продолжились утром. По прогнозу, они будут продолжаться и завтра. В Сибири и Забайкалье продолжаются пожары, вызванные ураганным ветром. В Иркутской области прямо сейчас горят частные дома. Пожар тушит в деревне Егоровщина под Иркутском. Горят 2 жилых дома и хозяйственные постройки. Огонь раздул сильный ветер. Помимо пожарных на месте работают прокуроры. А минувшей ночью в Красноярском крае сгорела турбаза под Минусинском. Пожары продолжаются с 8 апреля после прихода в Сибирь ураганного ветра. Почти неделю назад инспекторы в Забайкальском крае сообщили, что в регионе уже не хватает сил и средств на тушение природных возгораний. Там действует режим ЧС. Власти запросили помощь из межрегионального резерва. На Сакмарской ТЭЦ произошел теракт. Об этом оренбургскому изданию ЮТВ сообщил источник. Пожар на подстанции начался утром 13 апреля. Часть домов в ближайших районах оказались обесточены. В диспетчерской службе заверяли, что авария случилась из-за короткого замыкания. Но по данным ЮТВ возбуждено уголовное дело по статье «Теракт». Неизвестные якобы проникли на территорию подстанции Россетей и заложили там взрывное устройство. Официальных данных об этом не поступало. 4 человека остаются в больнице после налета беспилотников на Курск и область. Один из них в крайне тяжелом состоянии с сильными ожогами. Он в реанимации. Остальные в состоянии средней степени тяжести. В больнице уже побывал с телекамерами в Рио главы региона Хинштейн. Также он записал видео в свой телеграм-канал, заявив, что этот налет – свидетельство, оказывается, агонии Киева. Враг агонизирует, но куряне становятся еще только крепче, еще сплоченнее перед лицом опасности. Без электроэнергии остаются около 1000 жителей железнодорожного района. Также ее подачу отключили в поврежденных домах на 3 улицах Курска. В центре города в то же время нет холодной воды. Более 100 жителей остались без газа. Всего по городу этой ночью запустили более сотни украинских дронов. Один из них врезался в жилой дом. Там погибла женщина 85 лет. Еще 9 человек пострадали. В нескольких многоэтажках произошли пожары. Повреждения получили 24 жилых дома. 3, по данным местных властей, пострадали особенно сильно. Их жители разместили во временных пунктах. Также под удар попал гараж скорой помощи, повреждены 15 автомобилей.
Все больше сообщений приходит об облавах в московском метро. Силовики проверяют документы у мужчин и вылавливают призывников. Обращения об этом уже получили движение сознательных отказчиков, правозащитники «Идите лесом» и призывы к совести, а также команда адвоката Калоя Ахильгова. Так, представители движения отказчиков сообщили о 3 случаях за сутки, когда людей призывного возраста задержали в метро, отправили в отделы полиции, а оттуда пытались перевести в единый призывной пункт. 2 человек удалось отбить с помощью правозащитников. По данным призыва к совести, задержание объясняют старыми решениями призывных комиссий, которые по закону не подлежат исполнению до осени, но люди об этом не знают. При этом уже есть случаи, когда к задержанному не пустили адвоката и увезли его в другой отдел. Также о попытке призыва одним днем сообщили в Татарстане. Молодого человека отпустили, когда в военкомат приехали его родственники. Правозащитники рекомендуют оформлять отсрочки от службы в армии и посещать военкоматы только с адвокатами. А при вынесении решения о призыве сразу начинать его обжаловать, чтобы остановить процесс. В Госдуме начали бороться с западной детской литературой. Глава Комитета Госдумы по развитию гражданского общества усмотрела в детских книгах угрозу традиционным ценностям. Приведу несколько примеров тем с пропагандой деструктива. Во-первых, это предательство, индивидуализм. Детям с раннего возраста внушается идея жить только для себя, не заботясь об окружающих. Во-вторых, человек представляется как животное. Книги, подобные «Девочке Божьей коровке», внушают ребенку чувство ненужности семье, подменяют реальность фантазиями. В-третьих, происходит смена социальных ролей и насаждается антипатриотизм. Книги учат мальчиков не быть героями, а девочек чрезмерной самостоятельности, отрицанию традиционных ценностей. Ландратова предложила ввести квоты для книжных магазинов. 30% полок должны быть отведены под книги российских авторов. Также она потребовала ввести ответственность для издателей за деструктивный контент. За примерами далеко ходить не надо. Пеппи длинный чулок. Сплошной феминизм, который в России все пытаются признать экстремистским. У Тома Сойера и Геккельбери Финна пропаганда не только индивидуализма, а еще и незаконной предпринимательской деятельности. Суд на Сахалине вынес первый в России приговор за сдачу в плен ВСУ. К 15 годам колонии строгого режима приговорили военного Романа Иванишина. На войну в Украине он был мобилизован в сентябре 22 года. В 23-м украинские источники опубликовали видео с ним. Сейчас мое обращение к гражданам России. Не отправляйте туда своих близких, сыновей, мужей. Ведется очень сильный минометный, пулеметный обстрел. Люди деморализованы. Никто не хочет воевать. Также в этом видео Иванишин рассказывал про ямы, в которые командиры сажали отказников. В Россию военный вернулся в январе 24-го в рамках обмена пленными. Его арестовали сразу по прибытии на Сахалин, суд начался в марте. Защита настаивала на оправдании Иванишина, просила учесть его участие в боях и проблемы со здоровьем после плена и СИЗО. Но суд вынес приговор и лишил подсудимого воинского звания. Это были основные новости к данному часу. Оставайтесь на нашем канале, смотрите другие видео, подписывайтесь, ставьте лайки, а также подписывайтесь на наш телеграм-канал. Мы дублируем там весь контент, в том числе в аудиоформате. Берегите себя.